Решил ласкаться. Мой сладкий. Ты там что делал? Такой решил ласковый. Такой ласковый пришел. Ласковый. Ласковый. Ой, какой хороший. Ой, какой хороший. Сладенький Котя. Сладенький. Да, вот так ложись, ложись, мой сладенький. Ложись. Уходь, уходь, мой сладкий. Лёг, лёг, Котя. Лёг. И тебя погладить тоже надо. Надо погладить кошечку. Такая хорошая кисонька. Так, что такое? Боже мой, какой кошмар. Понял? Боже мой, какой кошмар. Опти! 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 Ты не знаешь, как выйти, малыш? Ты не знаешь, как выйти? Маленький. Давайте выпущу. Вот тут выход у тебя, малышенька. Ай-яй-яй. Не обижай Кутеньку, не обижай. Не обижай маленького. Не надо маленького обижать. Кутенька хороший, хороший Кутенька. Ксюша, что такое? Ах ты подлец, бессовестный. Такие же просто смотрят. Голубки. Греются, замерзли голубки. Да, замерзли. Лапочкой, лапочкой, да. Лапочкой. Ты тоже пришел смотреть на голубков. Видишь, голубки какие? Ой, улетел, все. Разлетелись голубки. Привет. Убежал, скажи, я убежал. Я лапуня. О, молодец. Выгнал из засады.
Бери. Ничего не устали, они что-то бегать. Они долго, кстати, бегают. Я сегодня с ними бегала. Такие лица у них заинтересованные, такие зрачки широкие. Такие морды. Он Такешенька отдыхает, никому не трогает. Какой умничка вообще. А вы что-то делаете, вообще не понять чего. Все время прыгаете друг на друга. Вот. Подходит, начинает шерсть. И вот нюхать, нюхать. Потом надо залезть на него. Кусаться, да? При мне не будешь кусаться. Кто тебе разрешит кусаться? Как ты умеешь мурлыкать? Хорошо. Громко. Мурлычешь. Вот такой барбарик у нас. Такой грязненький. Но одежда родная вроде. Сейчас мы его почистим. Вот. Постираем. И он будет чистенький и прекрасненький. Барбарик, судя по всему, немецкий. Глазки немецкие. Вот отличный. Просто отличный барбарик. Да, Катюня? Будем барбарика стирать. Да? Будем стирать барбарика. Ой, барбарик понравился, котеньки. Ой, такой хороший, да? Ой, такой хороший. Постираем его. Горячие бутерброды делаем. Этот носиком водит своим. Вот такой вот. Всегда готовый. Готовый всегда к сосиске. Сосисочку хочется, но никто тебе не дает, да, малыш? Ты кушать хочешь? Да, малыш? Ты кушать хочешь, котенок? Тише. И отрезайте ее. Хорошо. Представляем, как отрезаем. Все. Позову еще раз. Кто-нибудь с нами?